Да, весьма штука неоднозначная. Чехолище. Чехуёлище. С хитрым крепежом. Это молька стандартная. Да. Тоже на две части. Туда и сюда. Что там внутри у него? Стропорез. Кисочки. Рыба-пила. Отверточку. Открывашку. Без битов, да? Пока только плюс нашел. Но она сразу уже сделана, кстати. Видишь, плоская. Ну, как на этих. На всяких там Минус. недорогих. И тонкий минус. М. Еще у нас есть. Еще Серитор. серитор. Такой и коротенький, да? Да. А простой лезвие Еще короче. тоже не длинное. Вороненый. Ага. Все. Че? Ну, то есть, если у тебя пассатижи внутри, Угу. ты его не откроешь. То, что Ну, естественно. И открывать-то, собственно. вот такой хваткий. Такой чувствуется моя вещь.